Дорогие друзья, в этом эфире мы поговорим о храпе и апное сна у детей. Это совместный прямой эфир в Инстаграм с Дмитрием Орловым. Он юрист, он эксперт в области безопасности детей и он основатель сообщества «Безопасное детство». И безопасное детство предполагает еще и медицинскую безопасность. Собственно говоря, сегодня об этом и будет речь. Как правильно диагностировать, заподозрить храп у ребенка, какие причины этого храпа и апноэ, и что главное с этим сделать, чтобы уберечь ребенка от каких-то серьезных последствий. Роман, здравствуйте, друзья. Да, здрасте, здрасте. Хочу представить. Это Роман Бузунов. Он, соответственно, доктор медицинских наук, профессор, сомнолог. То есть человек, который специализируется на разных вопросах, связанных со сном. И сегодняшняя тема нашего эфира уже закреплена у нас в сообщениях «Детский храп». Мы получили несколько вопросов уже от наших зрителей, и в рамках этого эфира, соответственно, на них на все ответим. Более того, вы можете тоже писать ваши вопросы, мы с Романом будем на них отвечать. И обязательно вот эту тему сегодня в рамках нашего эфира, я надеюсь, мы полностью раскроем. Роман, тогда, наверное, вам слово, как лучше построить этот эфир, скажите, пожалуйста. Дмитрий, ну, может быть, вы, наверное, кто-то из моих зрителей тоже присоединится. Вы скажите, кто вы и чем вы занимаетесь, да, если можно. Да, я Дмитрий Орлов, соответственно, основатель социального проекта «Безопасное детство». Ну, вот мы с вами на страничке нашего проекта. Мы объединяем, соответственно, родителей, детей, ну, и по разным совершенно вопросам, в том числе и вопросам, связанным с медициной и проблемами со здоровьем, теми или иными. Но первая наша, конечно, основная задача – это создание безопасной детской среды и предотвращение несчастных случаев. Да, Роман. Окей. Ну, собственно говоря, смотрите, я думаю, что все достаточно стандартно. Первое, мы должны вообще о проблеме поговорить, потому что достаточно часто и взрослые, когда кто-то сосед храпит, не думают, что это какая-то проблема. И когда ребенок храпит, ой, это такой милый у нас ребеночек, так громко спит. А на самом деле это серьезная проблема, которая может нести в себе и физические, и психические проблемы в отклонении роста и развития ребенка. То есть, что это вообще, что это за проблема? Второе, как ее заподозрить? Как поставить правильный диагноз, а главное, что с этим сделать или какую профилактику обеспечить, чтобы потом не развились какие-то серьезные осложнения. Да, Роман, скажите, пожалуйста, как мы будем отвечать на вопросы? Мы будем отвечать на вопросы по ходу сразу или все-таки дадим теоретическую часть или дадим время на ответы? А мы смотрите, как можем. Мы можем просто некоторую часть между собой обсуждать, а потом, допустим, каждые минут 15 просто смотреть вопросы и, соответственно, на них отвечать. Хорошо, я просто к тому, что у нас уже до эфира поступил ряд вопросов. И если мы на них, наверное, в первую очередь ответим. Но, может быть, сначала просто расскажем, а что такое храп. Да? Да, конечно. Да. Давай. Так вот, дорогие друзья, храп – это признак сужения дыхательных путей и биения их стеночек друг от друга. Фактически это звуковой феномен. Он может быть неосложненным, то есть можно достаточно громко храпеть, но при этом не иметь критического сужения или спадения дыхательных путей. А может быть не очень громким, но все-таки он все равно будет присутствовать, но когда дыхательные пути полностью спадаются. И я хотел, чтобы вы как-то вспомнили про ваших близких, может быть там и детей, чаще, конечно, взрослых. Когда человек храпит, потом такое... Потом пауза, а потом громкое всхрапывание. Вот это и есть остановка дыхания во сне. Когда дыхательные пути, что происходит? Мозг засыпает, тонус мышц снижается и подвижность стеночек растет. И в итоге на каком-то этапе происходит такое... И они спались. Фактически это острый эпизод удушья, связанный с перекрытием дыхательных путей на уровне глотки и полным прекращением вентиляции. Естественно, за этим следует снижение насыщения крови кислородом, потому что это острая гипоксия, недостаток кислорода. В итоге мозг чувствует, что кислорода-то мало, он просыпается, подбуживается. В этот момент человек громко всхрапывает, потому что мозг посылает команду открыться дыхательным путям. И
Опять человек надышался, но только он надышался и насытился кислородом, дыхательные пути опять уже и опять спались. И вот эти остановки могут продолжаться 10, 15, 20 секунд, 30 секунд, минуту с тяжелейшим падением насыщения крови кислородом. А за ночь может быть 200, 300, 400, 500 остановок дыхания. То есть человек может 8 часов дышать, вернее 8 часов спать, а из них 5 часов суммарно вообще не дышать. Вот такая... И что, действительно, такие ситуации действительно подтверждены? Ну, слушайте, у меня... Я же этим занимаюсь с 95-го года. И я скажу, что... Я, может быть, сразу покажу такую книжечку. Ну, это, кстати, конечно, такая более-менее научно-популярная книга. Называется «Как лечить храп и синдром обструктивного апноэ сна». И, кстати, если можно, я вам пришлю PDF-версии этой книги. И если, допустим, ваши зрители потом вас запросят, можно будет это PDF просто им разослать. Это абсолютно бесплатно будет. Друзья, да, я хочу сказать, что у нас есть телеграм-канал, в шапке профиля есть соответствующее описание. Мы там разместим запись этого эфира, там же разместим вот этот PDF-файл на эту книгу. Там да, вот еще разок покажу. Да? Как лечить храп и синдром обструктивного апноэ сна. Вот, обязательно, соответственно, вы сможете в телеграм-канале, закрепим, вы сможете ее оттуда скачать и поделиться со своими друзьями. Более того, почитать ее и, возможно, помочь себе или своим близким. Да. Да, а теперь я, может быть, уже начну про детей конкретно. И, наверное, даже не с самого апноэ сна, а с детского сна вообще. Вообще, знаете, вот я буквально сегодня тоже в одной там передаче рассказывал про то, родился ребенок, ну, да, вот родился, а спит 16-18 часов в сутки. Вот что это природа, что совсем такая дурная? Не, чтобы он сразу английский язык учил, а не, лучше китайский, да? Или на велосипеде учился ездить, да вообще маме по дому помогал, посуду помыл за собой. А он, извините, спит, ест и какает, писает. Все. Да? Но какая функция сна? Первое. Вот этот ребеночек родился 3,5 килограмма. А мальчик, допустим, к 20 годам 70 килограмм. То есть вес увеличится в 20 раз. И во сне организм занимается тем, что следит, как растет человек. Вот говорят, что дети растут во сне. Они растут круглосуточно, но пики продукции соматотропного гормона или гормона роста, который отвечает у детей за рост, ночью в глубоких стадиях сна. И вообще мозг на самом деле это не очень спит. Просто те центры, которые днем отвечают за взаимодействие с окружающим миром, ночью занимаются строительством организма. И так как ребенок очень активно растет, нужно много сна для этого. Это первое. А второе, как только родился ребенок, нужно ему сны снятся 6 часов. А взрослому всего 1,5-2 часа. Тоже возникает вопрос, а почему ж так? Дело в том, что за первые 6 лет жизни ребенок узнает 80% всей аудиовизуальной информации, которую он узнает потом за всю свою оставшуюся жизнь. То есть, знаете, мозг постоянно должен усваивать новую информацию, анализировать, а во сне происходит обработка информации, вот этих ужасных огромных объемов, которые усваивает этот детский маленький мозг. А теперь представьте себе, если ребенок храпит, если у него остановки дыхания, и их сотни, то это разрушение структуры сна. Первое. Безусловно, это все сказывается. Да, первое, нарушается рост ребенка, потому что снижается продукция соматотропного гормона, и физически ребенок плохо растет и физически плохо развивается. Как правило, дети, которые постоянно храпели с апноэ, они вырастают маленькими, низкорослыми, щупленькими. Второе. Мозг, как я сказал, анализирует информацию. Он формирует долговременную память и адаптацию к окружающей среде. И если у взрослого мозг как-то уже не очень спит, ну ладно, человек работает охранником в магазине, он уже адаптировался, что ему еще там надо. А у ребенка должен постоянно воспринимать информацию, анализировать и применять. А он не может этого сделать, потому что постоянно прерывается сон, потому что нечем дышать. И
развивается когнитивный дефицит, то есть психически недоразвитый ребенок формируется. Увы, то, что он мог усвоить, применить, он не может усвоить и применить. А еще в чем некая проблема может быть, да? Но это мы сейчас уже к причинам переходим. Чаще всего у детей это аденоиды и миндалины. Сначала начинает нос, как правило, плохо дышать, аллергии какие-нибудь детские, а потом уже гипертрофируются миндалины. То есть в 90% случаев у детей храп и апноэ обусловлено аденоидами, гипертрофией миндалин. Да? А что происходит? Приходит такой папа, мама с ребеночком, и доктор говорит: здравствуйте, а у вас аденоиды, у вас миндалины, давайте их активно лечить, а более того, давайте оперировать. И, кстати, я хочу сказать, это не совсем правильно было, но лет 15, 20, 30 назад практически всем сразу оперировали. Ну, я не знаю, вам удаляли миндалины, нет? Я помню, в нашем детстве, во всяком случае. Ну вот, а мне удаляли, да. Не совсем правильная тактика была. Но сейчас, знаете, такая обратная абсолютно ситуация. У ребенка огромные миндалины, он плохо спит. Ну, мы потом о симптомах еще скажем, да. Он плохо учится, он гиперактивен, он дефицит внимания, он плохо растет. А родители говорят: нет, не будем удалять, как же так, это же очень важная часть организма. Более того, я скажу, это еще и проблема с врачами, особенно с частными центрами. Представьте себе, приводят такого ребенка в частный центр в возрасте 4 лет, а у него уже аденоиды большие. Ну, увеличенная там, аденоидная ткань. А ему говорят: знаете как, вы к пубертатному периоду полового созревания, эти аденоиды уменьшатся. И если мы сейчас их будем активно лечить, то оперировать не надо будет. И этого бедного ребенка с 14 лет до 18 постоянно лечат. Антибиотики, кукушки, гормоны. Ну, это клондайк просто для частного центра лечить этого ребенка с аденоидами и гипертрофией миндалин. Но если же еще раз у ребенка апноэ сна, то, может быть, конечно, с 18 лет эти миндалины уменьшатся, но ребенок школу потеряет. Он просто не сможет нормально усваивать знания и мог бы вырасти Меределеевым, а он вырастет охранником в ближайшем овощном магазине. А родители-то хотят воспитать умного ребенка? Ну вот так. А можно теперь я к вам как раз-таки вот с вопросами? Давайте. Поскольку у нас как раз-таки по этому поводу и было много вопросов, которые связаны, насколько вот аденоиды влияют на развитие. Неудаленные, имеется в виду увеличенные, конечно же, аденоиды, да? И второй вот момент, который, как мне кажется, тоже с этим связанный, это девушка предлагает, так большое там сообщение написала, что разобраться в причинах. И говорит, что не всегда аденоиды надо, значит, там удалять или не удалять, но, в общем, надо разобраться в причинах других, остальных. Вот, я хотел бы теперь, наверное, у вас спросить следующий, как вы сказали, еще и врачи тут не все как бы до конца разбираются. А как все-таки, ну вот человеку можно выявить, ну, например, мне, например, как родителю или кому-то, кто нас смотрит, что действительно врач, например, который, или клинику, в которую вы пришли, там действительно профессионалы, они разобрались во всем полностью и рекомендуют то именно лечение, которое наиболее оптимально в данном случае. Ну, такой вот комплекс вопросов. Да. Значит, первое, конечно, надо разбираться в причинах, без сомнения. Но причины нужно разбираться еще до того, как развилась третья степень аденоидов, когда уже вообще нос не дышит, уже аденоидное лицо. Вообще, во всех мировых гайдлайнах, клинических рекомендациях написано, что если у ребенка гипертрофия миндалин или аденоиды, и у него средняя или тяжелая степень апноэ сна, это абсолютное показание к максимально радикальной хирургической коррекции. Во всех гайдлайнах. Вот когда там просто аденоиды, но там без апноэ, там пишут, что сколько должно быть обострений, сколько курсов лечения, прежде чем думать об оперативном лечении. Если же еще раз аденоиды, миндалины и средне-тяжелое апноэ, риски от самого апноэ настолько высоки, ну я вот сейчас уже начал перечислять, сейчас еще доперечисляю, да? Что риск от операции гораздо меньше, чем риск от последствий того, что будет при апноэ сна.
И еще одно чрезвычайно тоже нехорошее последствие. Когда у нас плохо дышит нос, у нас у ребенка постоянно открыт рот. Ну, потому что ртом дышать надо. И мышцы тянут нижнюю челюсть вниз и кзади. Она так и растет. Вниз и кзади. Формируется маленькая смещенная назад нижняя челюсть. Микро-ретрогнатия. Но это видно прям по скошенной челюсти. Уже у детей там в 10-11 лет. По скученности зубов. По длинной, такой большой с горбинкой нос. То есть такое птичье или аденоидное лицо формируется. Немножко такой дурноватый взгляд такой, да? А так, большой нос, маленькая челюсть, скученные зубы. И вот такой ребенок вырастает. А потом им еще ортодонты многие годы занимаются, пытаясь это выправить. А это тоже последствия аденоидов, да, и ротового дыхания. То есть это целый комплекс: физическое недоразвитие, то, что гормоны не продуцируются, психическое недоразвитие, визуально человек просто, извините, некрасивый. Особенно если девушка, представьте, с большим орлиным носом и с маленькой челюстью и скученными зубами. Как оно вам? И это все последствия нелеченного нормально аденоидовый миндалин. Ну, то есть, чтобы понятно было. А то знаете как, родители говорят, вот не дадим, а врачи тоже ж не объясняют толком порой там рисков всяких, да. Теперь, так что да, причины надо уточнять, но как ставить диагноз? Прежде всего заподозрить, ну потому что мы с обычными людьми разговариваем, да. Это ребенок храпит, раз. Указание на всхрапывание и остановки дыхания, 2. Часто это энурез, который и в 5, и в 6 лет еще сохраняется. Это частое пробуждение с плачем, с иногда отрыжкой, иногда ночной рвотой. Это феномен гиперактивности и дефицита внимания. Вообще, я не знаю, вот может быть, когда у вас дети есть свои, как присутствуют? Конечно. Да? Конечно, Вот когда да. вспомните ребеночка, когда он болел каким-то респираторной инфекцией, у него был заложен нос. Вообще через 2-3-4 дня эти дети становятся абсолютно неуправляемы. Они не могут там усидеть на месте, они постоянно хнычут. А люди с постоянными аденоидами все время в таком состоянии. То есть они не могут нормально... Это дефицит внимания и гиперактивности. И в 25-30% случаев хронический дефицит внимания и гиперактивности обусловлен храпом и апноэ сна. А эти дети ходят к неврологам, к психиатрам, их там какими-то таблетками пичкают. А это из-за больших миндалин и аденоидов. То есть вот такая клиника. Кстати, Роман, да. Можно я сейчас, вот тут у нас уже пишет Инус 2006, задала нам вопрос. Вот, наверное, как раз-таки по этой теме. Малышу удалили в 3 года аденоиды и подрезали гланды. А через 3 месяца опять начался тот же храп и апноэ. Раньше высеялся только стрептококк. Но никто из врачей лечить его не хочет. В чем еще причина? Первое. Вот, надо понять, удаляли аденоиды эндоскопически, то есть под визуальным контролем, и нормально и полно ли удалили. Раз. Да, потому что бывает, что иногда не под эндоскопическим контролем и просто остается там еще ткань эта аденоидная. Второе. Подрезали миндалины. Насколько подрезали? Потому что если уже были аденоиды, а потом сформировалась гипертрофия миндалин 3 степени, их могли подрезать, но стали они 2 степени. Но все равно это еще способствует храпу и апноэ. То есть, в общем-то, в классических гайдлайнах говорится о том, что если есть апноэ сна, то нужно полностью удалять миндалины. И третье, нужно смотреть, действительно, аллергия, насколько выраженная, может быть, недостаточно лечат эту аллергию, и достаточно быстро опять лимфоидная ткань гипертрофируется. Ну, я надеюсь, что вы, соответственно, Роман, скажите, пожалуйста, а можно ли к вам обратиться, ну, вот, за, соответственно, там, консультация? Ну, как лучше связаться? В директ можно написать? Инстаграм или да, смотрите, я-то на заре своей, когда было все проще как-то с этим, мы обследованием и детей занимались, но потом уже где-то последние лет 10 я сконцентрировался все-таки на взрослых. Но, хотя у меня осталось, так сказать, ну, и бэкграунд некий свой, ну, и плюс я, естественно, сотрудничаю с педиатрическими центрами, в частности, допустим, научный центр здоровья детей в Москве. Там есть и мощная функциональная диагностика, где можно поставить диагноз. Мы сейчас поговорим, как ставить диагноз. Там есть адекватные лор-хирурги,
педиатры и так далее, которые понимают значимость проблемы. И, в общем-то, в таких вот каких-то сложных случаях я просто рекомендую обращаться в научный центр здоровья детей. У них есть, как я сказал, и мощная функциональная диагностика, и отделение ЛОР, которое этим занимается, и педиатры. И там вполне себе можно поставить и точный диагноз, и оценить ситуацию, и назначить эффективное лечение. То есть это такой экспертного уровня центр. Ну да, пожалуйста, если что, просто пусть напишут мне в директ, я просто сведу с людьми. Все начинается обычно с диагностики. Конечно, друзья, пожалуйста, вы обратитесь, пожалуйста, к Роману, он вас во всяком случае подскажет, куда идти, если у вас такая вот сложная уже ситуация, что-то там было, какое-то вмешательство, или продолжается эта проблема. Возможно, вы просто-напросто контактируете, с теми, так сказать, людьми. И эти проблемы, Роман, скажите, пожалуйста, я такой вопрос вам задам. Существуют ли такие проблемы, которые невозможно решить вот в части храпа детского и вот эти вот вещи? У детей, кстати, это все-таки гораздо легче коррегируемая ситуация. Ну, в каком смысле легче? Просто понятно, что чаще всего это из аденоидовой гипертрофии миндалин. Бывают сложные случаи. Ну, вот расскажу просто конкретный пример. Еду я просто в машине, звонок мне на мобильный телефон. Уж не знаю, откуда мама его нашла. Но она прям в трубку плачет, говорит, в Калининграде. Ребенок вот тоже там буквально с года начал храпеть, потом были аденоиды. Потом уже мама настояла, что вот удаляйте, а то не выйду из больницы, удалили, но уже к тому времени миндалины увеличились. И все равно храп продолжается, остановки дыхания продолжаются, прямо постоянные ночью. А доктора на него днем смотрят. А методов обследования в Калининграде нет. Они говорят, ну давайте подождем годик, 2, 3. А ребенок в 3 года начал худеть, а не расти. Практически перестал говорить. Ну, то есть все время какой-то сонный такой, да? Ну, я говорю, пришлите маме видео. Она мне присылает видео, и я вижу, что это просто циклические остановки дыхания. Я говорю, срочно давайте. Слава богу, кстати, Минздрав даже и оплатил дорогу, ну, потому что там нет такого. Она приехала в Москву, делают исследования в научном центре здоровья детей. 141 остановка дыхания в час. В час. 141 остановка. Да? А у нас тяжелая степень у детей начинается с 15 остановок дыхания в час. А у ребенка 141 в час. Ну, очень много. Это насыщение крови кислородом минимальное 58. Ну, сейчас все знают о кислороде, да, что там вот 93 и так далее. Но если у взрослого человека 80, он уже не может не дышать, 70 он синеет, 60 он теряет сознание, взрослый человек. А у ребенка 80, там 58 минимальное. То есть понятно, что мозг в тяжелой гипоксии, он уже просто не развивается нормально. Осмотрят глотку, там не очень большие миндалины первой степени. Но там еще есть такое специальное исследование слип-видеоэндоскопия. Это когда ребенка погружают в поверхностный наркоз уровня физиологического сна, вводится эндоскоп и смотрится, а что с глоткой происходит. И видно, что это вот эти даже маленькие миндалины способствуют спадению глотки. Тут же на следующий день его оперируют, удаляют эти миндалины полностью, там еще язычок даже чуть-чуть подрезали. Через несколько дней он перестает храпеть. Через 2 месяца мы делаем контрольное исследование. Все, была 141 остановка, осталось меньше, чем 1. Ну там 0,8 в час, что вариант нормы. На 3 килограмма поправился за 2 месяца. Говорит без перерыва. Все прекрасно спит. Все здоровый ребенок. А ему говорили, давайте подождем, когда-нибудь перерастет. Вот вам. Ну это еще, ну понятно. А скажите, пожалуйста, вот тут еще один вопрос, который у нас был, уже задавали. А если ребенок не храпит, но все-таки у него возникают остановки дыхания? Такое вообще насколько часто бывает и насколько это опасно? Дело в том, что у нас есть синдром обструктивного апноэ сна. И есть еще 6 синдромов центрального апноэ сна. Это просто совсем другая ситуация, когда у нас так или иначе нарушается деятельность дыхательного центра. У нас есть апноэ вообще младенцев. У недоношенных детей, допустим, бывает иногда мозг не очень хорошо ночью может поддерживать нормальную вентиляцию, и возникают центральные остановки, когда просто ребенок перестает дышать. Есть вообще такой синдром Ундины.
Ну, это, кстати, бывает при инсультах, ну и у детей иногда бывает при тяжелых там травмах, да, или врожденных патологиях, когда в сознательном состоянии человек может дышать, он сам себе контролирует дыхание, а как только заснул, мозг не может поддержать автоматическое дыхание, и возникает фактически, мозг забывает, как дышать. Ну, как правило, там это просто быстро умирают без специальной помощи эти дети и взрослые. А есть еще физиологические центральные остановки, когда у нас снятся сны, сновидения. У нас может быть по 5, 7, иногда 10 секунд коротенькие остановки дыхания. Ну, не совсем понятно, то ли мозгу что-то страшное приснилось, и он, знаете, как затаил дыхание, то ли еще что-то. До одной остановки в час центральной, это, в общем, даже мы не заморачиваемся по этому поводу. А у взрослых до 5 центральных остановок дыхания. То есть, когда вы иногда просто видите, что ребеночек или взрослый на короткое время затаил дыхание, а потом начал дышать, ну тогда это, собственно говоря, можно рассматривать как норму. Если это много таких остановок, нужно разбираться, потому что есть, как я говорю, синдром центрального апноэ сна, но я, может быть, сейчас не буду еще вдаваться еще в эти 6 синдромов. Ну да, это, наверное, сложно, но тем не менее, это же в вашем центре, который находится в Москве, там же ведь этот вопрос тоже решается, если вдруг... Абсолютно. А, собственно, как ставится диагноз? Делается так называемая полисомнография. Это когда на человека одеваются датчики, которые смотрят саму структуру сна, стадии сна, энцефалограмма, тонус мышц, движение глаз, дыхание, специальная конюлька, которая смотрит, дышит человек, не дышит, и храп она еще регистрирует. Дыхательные усилия, и мы как раз можем видеть, это центральная остановка, потому что мозг забыл, как дышать, дыхательных усилий нет. А если мозг пытается дышать, а у него спались дыхательные пути, то мы видим, что дыхания нет, а дыхательные усилия есть. Это четко обструктивная остановка. Насыщение крови кислородом пишется, кардиограмма пишется, движение тела, позиция тела. И мы можем точно поставить диагноз, увидеть, сколько этих остановок, какова их длительность, как падает насыщение крови кислородом, насколько отрицательно сказывается на работе сердца, насколько разрушается сон у ребенка или у взрослого. И отсюда мы определяем степень тяжести, отсюда риски, прогноз и тактика лечения, которая зависит от сочетания причин и тяжести. То есть мы осмотрим на человека, видим, почему спадаются дыхательные пути, потом обследуем, видим степень тяжести состояния, и уже отсюда думаем, какие... Потому что если это легкая степень, ну можно терапевтически лечить, успешно уменьшится аденоиды миндалины, не надо будет оперировать. А еще раз, если это средне-тяжелая степень с очень высокими рисками для физического и психического развития ребенка, тут уж, извините, нужно срочно радикально предпринимать оперативные методы лечения. Друзья, мне кажется, то, что говорит Роман, очень важно. И у меня вот сейчас родился вопрос, исходя из того, что я вас слушал, вот то, что вы говорили. А скажите, пожалуйста, вот это вот, собственно, ГЗАДи, челюсть, формирование, если все-таки вовремя, ну, вот такое формирование уже пошло, оно необратимое, или все-таки, как бы, если эти миндалины там или аденоиды подрезать, это все-таки там может как-то выправиться, или как? Если где-то до 10-12 лет не соперировать, ну или, по крайней мере, так или иначе не устранить носовую обструкцию, все уже сформируется. И дальше уже там, ну, куча всяких начинается ортодонтических ситуаций со смещением вперед нижней челюсти, с выравниванием этих зубов, но все равно уже дефект остается, нижняя челюсть смещена сзади. И часто это уже потом пожизненно больные люди, потому что чем дальше ушла назад челюсть, тем дальше ушел язык, тем уже дыхательные пути. То есть это фактор того, что во взрослом состоянии тоже будет апноэ сна. Вот, смотрите, у нас еще, Роман, еще как раз вопрос пришел. У нас храп. Педиатр выписал Нозенекс на месяц. После лечения храп прошел. Спустя 10 месяцев опять появился. И сейчас педиатр 2 месяца лечить Нозенексом. Ну и он РС у ребенка с детства. Не знаю, сколько лет, напишите, сколько лет ребенку. Да, а сколько лет ребенку? Ну, наверное... Да, ну потому что НРС сколько, может ему 3 года одно, а другое дело 7 лет. Ну, поясню. То есть, в принципе, если у ребенка аллергический ринит, например, да, и вообще я хочу сказать, да, топические кортикостероиды — это первая линия лечения у детей старше 2 лет.
Ну, до 2 лет там чаще антигистаминные препараты применяются. Но там тоже вопрос, нужно разумно применять только второе поколение, потому что первое поколение... А давайте сейчас сначала я расскажу потом про антигистаминные препараты, это тоже чрезвычайно важно. Но Nasonex действительно это мометазон, это топический кортикостероид. Причем, вы знаете, бывает такая стероидофобия у родителей. Вот врач говорит, давайте назначим на месяц. А родители говорят, не, а мы в 2 раза сократим, а лучше всего недельку поделаем. Эффект начинается нормальный через месяц только, иногда через 2. Иногда 3 месяца нужно у детей назначать. В чем положительная сторона Nasonex или мометазона? В том, что он практически не всасывается. Если мы обычный гидрокортизон закапаем, ну или там преднизолон, то 30% оказывается в системном кровотоке, ну и так или иначе отрицательно влияет на развитие там ребенка, да? А тут всасываемость 0,01%. То есть практически не всасывается, не влияет на гормональный фон ребенка и разрешен к применению с 2 лет. И в этом смысле, если говорить о терапевтической части, когда она еще возможна, да, в основе лечения лежат топические кортикостероиды, но серьезными, достаточно длительными курсами под контролем педиатра или аллерголога. То есть, по сути дела, мы можем сказать, что пока как бы раз этот первый этап принес какой-то успех, да. Потом сейчас назначили на длительный, то это более-менее вроде как похоже на нормальный подход. Да. Что касается антигистаминных препаратов. У нас есть так называемое первое поколение. Ну, это димедрол, тавигил, супрастин, которые проникают через то есть они проникают в мозг. И они подавляют не только периферический гистамин, они еще в мозге подавляют гистамин. Ну, казалось бы, что б не подавить. Ну, а что, гистамин вообще нам не нужен? Гистамин влияет на память, на внимание, на обучение. И вызывает еще эти препараты выраженную сонливость. То есть прямое отрицательное действие антигистаминных препаратов на процесс обучения, так ребенок еще и сонлив постоянно. И были достаточно большие крупные исследования западные, когда, допустим, аллергический ринит, да, он ухудшает качество жизни ребенка, да, он сам ухудшает сон. Но когда длительно лечили аллергический ринит антигистаминными препаратами первого поколения, ну, как я сказал, супрастин, димедрол, тавигил и так далее, да, они дешевые, но когнитивные способности у ребенка были еще хуже, чем если бы он просто болел аллергическим ринитом нелеченным. То есть парадокс заключается в том, что длительный прием антигистаминных препаратов первого поколения ситуацию ухудшал в плане психического развития детей. Поэтому стандарт сейчас во всем мире это второго поколения. Да, они дороже. Но, извините, вы выбираете между тем, что ребенок будет нормально учиться и хорошо себя чувствовать, или вырастет недоразвитым умственно ребенком, если будет принимать дешевые препараты первого поколения. Роман, вот тут я хотел вот вам задать еще вопрос, потом еще у нас один вопрос от зрителей сейчас. Скажите, пожалуйста, а не скажут ли нам, что мы запугиваем, ну, как бы, да, то есть родители скажут, ну, там, наверняка сейчас, как бы, найдется люди, которые скажут, да мы храпели, хрылые, там, дети и кто угодно, и все у нас нормально было, чего вы нам тут, мол, рассказывать. Ну, я, как бы, так, конечно, у нас здесь никто так не написал, но тем не менее. Да? Что мы можем по этому поводу возразить? Вот, собственно, какое-то исследование или статистика. Мы насколько вообще можем понимать вообще частоту этих явлений и, более того, частоту серьезных вот этих нарушений доказано связанных? Ну, я, знаете, начну немножко так издалека. Как говорят, незнание законов не освобождает от ответственности. Так вот, если люди не знают, к чему это приводит последствия, это еще не значит, что последствие не развивается. Да? И просто люди не связывают часто, что ребенок храпит, с тем, что у него НУРЭС. С тем, что он просто ниже сверстников. Тем, что у него мышц мало. С тем, что он в школе плохо учится. Что его там как ни пытаются обучить и нанимают репетиторов, а он не может усвоить этот материал. А это все следствие храпа и апноэ. Другое дело, что, конечно, может быть еще куча причин, да, и энуреза и так далее. Но для того и существуют объективные методы исследования. Та же самая полисомнография, которая может подтвердить
там средне-тяжелую форму апноэ, которая вызывает все эти симптомы, или не подтвердите, тогда ищут чего-то другого. А то, что, ну, фактически мы же в рамках доказательной медицины работаем, то есть все клинические гайдлайны, рекомендации и так далее во всем мире, они практически, еще раз говорю, не спорят о том, что если у ребенка тяжелая степень апноэ, то это очень высокие риски физических и психических отклонений, и что нужно очень агрессивно или терапевтически, или хирургически лечить ребенка, чтобы с этим справиться. Ну вот так могу ответить. Ну как еще? Хорошо, не, я просто, вы поймите. Да, я понимаю, да. Нам-то часто вот это вот как никогда слышим, потому что когда мы говорим, ребята, защитите там свои окна, защитите розетки, например, ну такие какие-то простейшие вещи, купите ребенку шлем даже, да, или везите его в автокресле, нам сразу приходит, что, слушайте, мы сами так выросли, и все нормально было, и что вы тут выдумываете, только нагоняете и запугиваете. Ну, просто это просто такое явление очень распространенное. Поэтому я этот вопрос вам тоже адресовал. Давайте сейчас, собственно, продолжим. Вопросы наших зрителей есть. Да, может быть, сразу маленький буквально комментарий. Буквально недавно я смотрел уже взрослого, ну как он, относительно взрослый. Вот так гулял ребеночком, упал, ударился головой, да, без шлема. Да, в 3 года. Так что у нас все время в шлеме. Но все... Особенно началась проблема, когда он уже начал ходить, но еще под столом ходил. А когда еще чуть подрос, он продолжал ходить под столом, но стола не замечал каждый раз. Но, слава богу, был в шлеме. Так причем же еще с разгону врезался в стол, а потом же еще падал назад. Да. Вот так, да. Так что тут... Интересных очень. Так вот, пойдем вперед. Да. 6 лет сыну удалили аденоиды. Сейчас 10 лет. 2-й год у ребенка полинос. Взаимосвязано ли это с удалением? Нет, никак это не связано. Сами по себе аденоиды, это значит уже была аллергическая настороженность. Или, скорее всего, какие-то аллергии. Знаете, я скажу, что вот было лет 20 назад, что давайте будем сохранять, и даже были такие прям вот апологеты того, что это чрезвычайно важная лимфоидная ткань. Последние 10 лет уже всем все доказали, что не влечет за собой это каких-то непоправимых последствий, если по показаниям удаляются миндалинные аденоиды. И если реально там тяжелые гнойные, допустим, какие-то поражения этих аденоидов, если это апноэ сна, то потенциально осложнений от этих аденоидов гораздо больше, чем от того, что мы их удалим. Ну, как бы если взвешивать пользу и риски, в этой ситуации польза гораздо больше от удаления, чем от сохранения вот этих вот больных и мешающих дышать аденоидов и миндалин. Хорошо. А я какой хочу от себя вопрос задать. Скажите, пожалуйста, Роман, а сколько вообще этих детей, ну в популяции, наверное, статистически же нам известно, которые страдают такими проблемами? Да. Храпит у нас порядка 7-10% детей. Иногда или более-менее постоянно. Причем это больше городские дети, потому что у них больше аллергий всяких. И апноэ сна это от 1 до 3% детей. Ну, в среднем 2% детей. Но если мы возьмем детскую популяцию московскую, 2%, это у нас около 50 тысяч детей в Москве вот сейчас имеют апноэ сна. Кстати, до сих пор, к сожалению, в большинстве своем не диагностированное и не леченное. Вот такая проблема. Есть, говоря, да, а сколько вот, если сказать, какое количество из них проходит лечение, то, которое необходимо, получается? Вот из этих. Ой, в России, увы, совсем беда с этим. Ну, вообще сомнология начала активно развиваться в середине 80-х годов прошлого века, а у нас Советский Союз рухнул в это время. Да, и как-то она у нас так и сильно и не развелась. Я как-то читал статистику одного английского госпиталя. Просто такой county hospital, ну типа нашего районного госпиталя. Он дал статистику по оперативному лечению. За 10 лет прооперировано там было 1600 детей, удаление аденоидов и миндалин. Так вот, 60% детей было направлено на оперативное лечение по поводу храпа и апноэ сна. А когда спрашиваешь наших педиатров, лоров, которые оперируют или которые направляют, а сколько вы детей продиагностировали
и решили, что нужно оперировать. 0 обычно. Ну дай бог кто-то когда-то вспомнит, что он кого-то все-таки направил. У нас, увы, в институтах до сих пор сомнологию не преподают. У нас входит человек с нулевыми знаниями оттуда и выходит тоже с нулевыми знаниями. Нет у нас сомнологии в институте или университете. Так что вот такая беда, к сожалению, нашего образования. Будем надеяться, что в том числе и вашими усилиями эта ситуация будет выправляться. Я очень надеюсь, что на это будут обращать внимание. И я хочу от себя сказать всем нашим зрителям, которые нас смотрят: друзья, пожалуйста, обращайте внимание на ваших детей. Не только на ваших детей, а на детей ваших знакомых, родственников и так далее. Если такие, вот вы слышите такие сложности, апноэ, храп, пожалуйста, никакой нет проблемы в том, чтобы написать, например, роман даже. Ну, что такого? Да, пожалуйста. Да, взяли и написали. Да, если вы там пришли к какому-то педиатру, а вас завернули и сказали: идите, пройдет само. Перерастет. Знаете, как бывает. Ну, вот это самая печальная ситуация, потому что, как я сказал, да, на самом деле перерастет. Ну, просто помните, я рассказывал функции сна, да, особенно у детей. То есть, если сон хронически нарушен, то это нарушено будет физическое и психическое развитие ребенка. И когда он уже там к 18 годам, еще раз, будет умственно недоразвит, маленький, щупленький, с маленькой челюстью, с птичьим носом, вот вам результат. Хотя, да, все прекрасно, они маленькими станут к 18 годам. Но вот такого ребенка получим. Нет, это очень плохо. Нам как раз таки наша основная цель вообще всего того, что мы делаем, все-таки предотвращать какие-то неблагоприятные последствия. То, о чем вы говорите сейчас, и сегодня мы говорим в этом эфире, это как раз таки прямо попадает в нашу специфику. К какому врачу лучше обращаться? Может, к лору? Ну, то есть, вот кто-то задает сейчас такой вопрос, Елена. Этим заниматься, ну, по крайней мере, должны знать педиатры и лоры. Но вопрос, что, к сожалению, 80% педиатров и лоров до сих пор мало себе представляют, что такое детский храп и апноэ. То есть, в общем-то, ну, если вас, как, грубо говоря, там отшили, ну, значит, идите в более такой, там, федеральный центр какой-нибудь, обращайтесь. Ну, вот я могу свой центр, не свой центр, а с которым я уже многие годы сотрудничаю, научный центр здоровья детей посоветовать, там все делают очень квалифицированно. Скажите, пожалуйста, Роман, вот в вашей книге, которую мы распространяем среди наших зрителей и другого, там, там как лечить храп, там вот эта информация, которую мы сейчас рассказываем в эфире, она содержится? Человек сможет там ее подчеркнуть и сказать, куда обратиться, понять, ну, то есть вот эти вот все моменты, на что обратить внимание? Ну, там, собственно говоря, все-таки это больше про взрослый храп. У меня была книжка какая-то отдельная еще, где и про детский храп говорил. Но я хочу сказать, кстати, у меня в Инстаграме масса постов, да, про храп у детей, там, с видео даже с разрешением родители разрешали выкладывать, да. То есть, в общем-то, ну и вообще просто наберите в интернете. На самом деле, знаете, у нас любая информация на расстоянии клика. Ну, просто надо понимать, что искать. Наберите храп и апноэ сна у детей, и вы получите и гайдлайны, и рекомендации, и популярную литературу, и с картинками, и с видео, и с полисомнографиями. И вы будете знать гораздо больше врачей, к которым вы пойдете. Тут, к сожалению, такая ситуация. Видите, сейчас тоже как бы много недоверия к информации есть. Понимаете, одно дело, если вы говорите, да, то есть у нас все-таки в эфире там крупного сообщества, это вот как бы, да, человек, который доктор медицинских наук, профессор. Я хочу напомнить, кстати, да, Роман Бузунов, сомнолог, профессор, доктор медицинских наук. Он не просто так, то есть эксперт, а серьезный человек. Еще и заслуженный врач Российской Федерации, так сам себя похвалю. Подписывайтесь на аккаунт Романа, потому что там много вот этой информации, которая нужна будет и детям, и взрослым. И не только, я думаю, о храпе, ведь правда ведь уважаемый? Ну, это все, что касается расстройств сна и бессонницы. Сейчас это тоже катастрофическая ситуация на фоне тянущихся стрессов. Я, кстати, Роман, хотел вам предложить сделать еще как бы в ближайшее время, если у нас все еще будет действовать, работать Инстаграм или там Телеграм, в конце концов, может в Телеграме сделать эфир именно про бессонницу взрослых, потому что прям, мне кажется, это будет очень интересно. Если у вас будет получаться, то я буду вам признать. На самом деле, да, это огромная проблема. Сейчас стресс и сон, я бы так сказал. То есть это просто, если у нас до
пандемии, до всех вот этих последних событий-то порядка 15% людей имели хроническую бессонницу, нарушение сна. Сейчас уже больше 30% людей. То есть каждый третий имеет те или иные расстройства сна. Я вам признаюсь, что я сам стал в последнее время плохо спать. Вернее, как вы знаете, как получилось? Я рано начал просыпаться и не могу заснуть. Как там? У нас нет здоровых, есть недообследованные. Сейчас я вам все расскажу. Рома, вот это вот мы с вами про бессонницу поговорим. Ага, следующая передача, да? Это очень специфический симптом, да, такого тревожно-депрессивного состояния, я бы уже сказал. Но это можно отдельно потом будет обсудить. Да, давайте мы отдельно обязательно это поговорим. Значит, я еще хотел по поводу детского храпа. Все-таки нас смотрят много родителей и посмотрят потом в записи. И важно, чтобы они все-таки получили от нас максимальную информацию по храпу. Скажите, пожалуйста, вот еще был вопрос про скрип зубами во сне. Это как-то вот связано с апноэ и так далее. Скажите, пожалуйста. Частота скрипа зубов во сне увеличивается у пациентов с апноэ. Ну, то есть это как-то провоцирует бруксизм, скрип зубов, хотя он может быть и абсолютно без апноэ. И вообще у бруксизма много всяких причин. Это и нервные расстройства, это и проблемы с зубами, с прикусом, с тем же апноэ сна. То есть много провокаторов скрипа зубов во сне. Но это тоже отдельная большая тема, может быть не тема этого эфира, но потенциально скрип зубов может провоцироваться апноэ сна. Друзья, еще раз хочу напомнить, пожалуйста, если у вас эта проблема, напишите Роману, он вам хотя бы подскажет, куда пойти. Ну да. Это же отличная возможность, как мне кажется. Вот если бы у моего ребенка были бы какие-то такие проблемы, я бы написал бы Роману и сказал бы: Роман, подскажите, пожалуйста, как мне решать этот вопрос? Хотя бы, да, то есть вот хотя бы элементарно путь движения, потому что иногда, приходя просто к врачу, да, мы можем получать, к сожалению, некорректную информацию, да, вас успокоят там и так далее, а время может быть упущено, к сожалению, особенно с детьми, видите, это оказывается просто критическими моментами. Ну да, это как раз вот здесь время упущено, это как раз про детей. Да. И я, знаете, сколько у меня этих мамочек и папочек, которым вот это все объяснишь, а ребенку уже 15 лет. И он уже, так сказать, и в школе плохо учился, и вот это аденоидное лицо сформированное, и они же говорят, как бы помягче выразиться, Роман, где же были врачи? Тогда такой вопрос, хорошо, а вот дайте вот эту ситуацию, я предлагаю тогда рассмотреть. Что делать, если уже, действительно, 15, да, то есть, там, или уже ребенок, так сказать, взрослый, что? Смотрите, во-первых, опять же, как правило, аденоиды к этому времени уже уменьшаются или исчезают, хотя могут сохраняться, но чаще исчезают. А вот миндалины, некоторое время назад консультирую, я обследуемый, 28 лет, парень. Щупленький, маленький, тоже вот где-то какая-то то ли дворник, то ли что-то такое работает. С 5 лет храп апноэ, с 5 лет. К 20 годам уже гипертония. А к нам он в 28 направили его аритмологи, потому что у него ночью начались сердечные блокады, то есть остановки сердца. И уже там встал вопрос чуть ли не вшивать ему стимулятор. Но более или менее грамотные... То есть, если бы он к вам бы не попал, то, может, ему стимулятор был. Вот о чем и речь, да. А дело в том, что на фоне тяжелых апноэ сердце периодически останавливается, тоже из-за недостатка кислорода. Потом, слава богу, начинает работать. А мы его обследуем и видим вот такие, прям целующиеся миндалины посередине глотки. И мама рассказывает, что не с 5 лет у него эти миндалины. Он говорит, что мама рассказывала, да. Послали мы его к лор... он еще женился недавно. И эта бедная жена там... Да? Послали мы его к лор-хирургам, удалили миндалины, через те же 2 месяца обследуем, все идеально, храпа нет, все хорошо, спокойный сон, жена довольна, но только, извините, вот то все, что было, все потеряно, и уже не наверстаешь. И то же самое, вот этот же вид такой, с маленькой челюстью, смещенной назад, с большим носом, в общем, как-то так. Вот Светлана пишет:
как раз. Вот сейчас как раз собираемся на удаление аденоидов. Храп был одной из причин обращения к лору. Возраст 5 лет. Ну, слава богу, лор адекватный попался. Значит. Ну да, друзья, вы, пожалуйста, помните, вот нам Роман сказал, если второй тип и третий. Ну да, средняя или тяжелая степень апноэ. Ну, я, может быть, немножко, конечно, так акцентировал на хирургическом лечении. Конечно, есть возможность лечить терапевтически. То есть, если вот периодически возникающий храп, если там аденоиды первой степени, ну и даже если провели обследование и не увидели вот этой средне-тяжелой степени апноэ, но там тоже важно понимать, что это не так, что там 3 раза попшикал этим назонексом и все прошло. Это нужно большие, серьезные курсы, иногда даже с антибиотиками, иногда с стероидами, иногда по 2-3 месяца. Ну, то есть это должен серьезный, там иногда какие-то специальный осид, антиаллергическое лечение проводить. Ну, то есть если на самотек пустить, то все придет к тому, что все равно будет тяжелое апноэ. Но если вовремя поймать и активно лечить терапевтически, контролируя периодически ситуацию, чтобы не доводить до тяжелой степени, можно справиться. Но это тоже должен быть адекватный, там и родители адекватные, и врачи адекватные, которые понимают, что нужно делать. А родители должны следовать этим рекомендациям. Кстати, очень важно. И еще, Роман, у меня тогда, вот у нас как раз еще 10 минут примерно эфира нового времени осталось. Я хотел вас спросить. Вот вы сказали, 90% это, скорее всего, миндальные аденоиды. Угу. А 10%, вот да. Если, так сказать, из них выделить основные какие-то моменты, что мы можем подсказать? 8% это детское ожирение. Увы, в 5 лет уже можно иметь почти что ожирение, да? Раскормленные такие детишки-то бывают, особенно если там уже 8-9 лет, прекрасно себе на фастфуде, уже можно иметь там гораздо избыточную массу тела, а жир просто, кстати, у взрослых это основная причина. Я имею в виду апноэ. Просто механически сдавливает жир дыхательные пути. То есть, если аденоиды миндалины внутри, да, там растут и затрудняют дыхание, то это снаружи просто жир сдавливает дыхательные пути, и, соответственно, они становятся уже и быстрее спадаются. И это, собственно говоря, тоже причина храпа и апноэ у детей, детское ожирение. Ну и уж там несколько буквально процентов, это врожденные Даун, допустим, синдром Дауна, синдром недоразвития нижней челюсти, но это наследственные тяжелые какие-то генетические аномалии. То есть там, ну, это редкая очень ситуация. То есть чаще всего у детей аденоиды миндалины, где-то, как я сказал, процентов там 90, еще там процентов 8 это ожирение, остальное это какие-то очень редкие патологии. Да, слушайте, ожирение, конечно, это прям бич нашего времени, оно как детей, как и взрослых касается. Конечно, в некотором случае видишь детей, господи, думаешь, неужели как это можно так ребенка, ну, до такого состояния? Раскормить. Мне кажется, да, что родители, конечно, некоторые, ну, кажется, совершенно не отдают себе отчет. Так, какие наиболее прогрессивные методы хирургического лечения существуют на сегодняшний день? Вот, кстати, да, вот мы об этом вкратце сказали, об удалении, да, и вы сказали про эндоскопический метод, вот, поэтому дайте вот здесь, может быть, пояснение нужно дать. Ну, смотрите, это стандарт во всем мире. Ну, первое, я сам на себе помню, как сейчас помню, это было, правда, мне 7 лет, как мне выдирали, там, что рвали, что-то, знаете, был термин «вырвать миндалины». Ну, практически так и было, вырывали этой кюреткой, там, такой специальной, оба и вырвали, да. Причем в сознании был. Ну, то есть, первое, это сейчас всем под наркозом делают, естественно. Да, ну, то есть, без наркоза это просто сейчас нонсенс. Хотя иногда доходят слухи, что где-то делают без наркоза. Второе, все нужно делать, особенно, ну, миндалины еще видны, а аденоиды так просто не увидишь. Это надо все под контролем эндоскопа делать, чтобы все там аккуратненько вычистить. Потому что если просто туда залезть и чем-нибудь там какой-то там петлей оторвать, опять же, это аденоиды, там вполне себе могут остатки этой аденоидной ткани быть, которые потом опять нарастут. И опять надо будет удалять. То есть сейчас под наркозом, это все должно быть под эндоскопическим контролем, что касается аденоидов. Ну вот так. Что касается полного или частичного удаления миндалин, тут до сих пор идут дискуссии. Но если мы говорим про апноэ сна, там желательно полное удаление миндалин делать, потому что не оставляешь, они потом опять гипертрофируются, и даже маленькие миндалины все равно могут провоцировать апноэ сна. Да. Я на самом деле, вы знаете, сегодня прям получил большое, во-первых,
и удовольствие вот от того, что вы мне рассказали, потому что для меня прям картина очень хорошо вырисовалась. Я хочу всем тем, кто присоединился позже, не досмотрел этот, и не начал этот эфир смотреть с самого начала, посмотреть с самого начала, потому что, мне кажется, Роман очень детально, очень подробно, вот на уровне, во всяком случае, ну, так сказать, того, что нужно знать родителю, рассказал прям, ну, на мой взгляд, все очень хорошо, про что касается детского храпа, его причин и как действовать родителям, самое важное. Более того, я хочу напомнить, друзья, мы, соответственно, книгу распространим. Еще разок покажу, вот она. Да, как лечить храп. И, Роман, тогда, наверное, у нас вот 3 минутки осталось. Скажите, пожалуйста, чем нам завершить? Может быть, вы как-то резюмируете тогда? И мы, соответственно... Ну, собственно, смотрите, родителям просто понаблюдать за своими детьми. И просто еще раз говорю, вот эти ассоциации, которые я сегодня озвучил, родители просто не понимают, а врачи им тоже не объясняют, потому что иногда тоже не понимают, что храп и апноэ, еще раз повторюсь, могут провоцировать нарушение роста. То есть маленький ребенок, низкорослый, щупленький, потому что не продуцируется соматотропный гормон, гормон роста. Недостаточно его продуцируется. Кстати, я как-то выступал в Красноярске еще в 2013 году. И рассказываю про это, говорю, и удалите миндалины. И после этого возникает феномен рикошета продукции соматотропного гормона. Ребенок начинает активно расти и развиваться. То есть можно восстановить еще, да? Встает такая пожилая лор лет 70. Говорит, слушайте, а мне еще после войны моя учительница говорила, а ты удали у ребеночка миндалины, и он начнет хорошо расти. Говорит, я только сейчас, спустя 50 лет, поняла вообще, какая связь между миндалинами и ростом. Вот так вот, да. Вот, смотрите, у нас тут как раз еще важный, как мне кажется, вопрос. Женя не успела на эфир, буду смотреть записи. Вдруг не обсуждалось, как выявить, какая степень аденоидов, к какому врачу идти на обследование. Вот, слушайте, да. Это все лоры делают, и тоже это по-хорошему делается эндоскопически, если уж так точно выявлять, да, прямо эндоскопом можно посмотреть и определить степень тяжести, степень закрытия дыхательных путей и так далее, и так далее. То есть это должны быть адекватные лоры. Да-да-да. Я хочу обратить ваше внимание, что, пожалуйста, к Роману можно обратиться, и он вас направит, во всяком случае, к тем людям, которые понимают, что они делают. Вот, да. То есть лора или там, ну, тут уже вы как там сможете договориться. Роман, и спасибо вам большое. Я что могу сказать только? Я надеюсь, что мы с вами про бессонницу сделаем тоже какой-нибудь хороший материал, потому что прям серьезно действительно многих касается. И, ну, я уж сам признался, что даже меня. Ну да. Коснулось. Вот. Поэтому надеюсь, что мы с вами тут в ближайшее время выберем тоже такую возможность, найдем и проведем такое мероприятие. Хорошо. Друзья, спасибо всем тем, кто нас смотрел, да, кто задавал вопросы, участвовал в нашем эфире. Мы всегда вам благодарны за то, что вы приходите. Да, и вот нас тоже благодарят, Роман. Все, спасибо, удачи и хорошего сна всем. Да, спасибо вам, друзья, да, и здоровья в вашем деле. Да, счастливо, до свидания. До свидания.